Привет, друзья! Сейчас весна, а это значит, горные реки полноводные и водопады, которые они образуют, невероятно красивы. И мы снова вернулись в Сокобанию навестить наш водопад Рипальку. По дороге увидели аиста и не могли проехать мимо. Захотелось сфотографировать. Это наш второй путь сюда. В первый раз мы здесь были 2 года назад, сделали круговой маршрут через водопад, Обзорные и Сокоград. Можете это видео также посмотреть, если задумаетесь сюда приехать. А мы разведали новый маршрут, правда, не дошли до вершины, но знаем, что дойти можно. И с этой вершины открывается отменный вид на окрестности и на гору Ртень. Ребята решили попить кофе, видимо, пасмурная погода разленила моих мужчин. В центре Сокобани есть отличная посластичара. Нам очень понравились пирожные, и работает там русскоговорящая молдаванка. А еще заглянули в туристический центр и взяли карту. Наконец начнем. Оставляем машину возле кладбища. Если ехать в Сокобанию на автобусе, то автостанция будет недалеко, поэтому в любом случае это будет подходящее начало маршрута. Данил наткнулся на веретенницу, безногую ящерицу. Она лежала прямо на дороге, и пока она в полусонном состоянии, сегодня прохладно, кивсяки ее решили поесть. Если видели шот, то знаете, что мы ее обгладили и отпустили с миром в траву. Уже слышится журчание потока реки Градошницы. Совсем скоро начнутся каскады. Водопад находится на горе Азрен, примерно на высоте 420 метров над уровнем моря. Этимология названия водопада Рипалька от слова «рипнути», которое местные используют как синоним слова «скочити» – «прыгать». Рипалька состоит из 11 частей общей длиной 40 метров. Самая главная часть, самая высокая, 11 метров, под ней одна 5 метров, остальные небольшие высотой от 0,5 до 2 метров. Пещера. Поднимаясь по лестнице, виден небольшой грот, как какое-то святилище. Видимо, люди приходят сюда, оставляют крестики, иконки, браслетики и даже деньги в надежде на исполнение своего желания. Девчонки, если хотите выйти замуж, вам сюда. Ну, это я так думаю. Очень часто мы в Сербии это видим, но нигде про это не написано. Если у вас есть точная информация об этом, напишите мне, буду рада узнать. Уживайте сапоги за мной водопад.
Весной сильно страдают животные, живущие в непосредственной близости к природе. Бедная кошечка была усыпана раздувшимися клещами. Больно смотреть. Похоже, да. Привет, Бонни. Наобум, выбрав близлежащую туристическую тропу, решили прогуляться по ней. Повсюду цветет терн, примула, чина весенняя, весенний горошек, фиалка. Пособирали крапиву, из которой Айдар потом приготовил суп. Примула очень ароматная, положили ее в воду и через некоторое время получили полезный напиток. Это самое простое, а можно засушить цветы и использовать как чай от кашля. Ерменчич, монастырь. Через некоторое время выйдем на монастырь Ерменчич. Это ж надо так монастырь спрятать в горах. Интересно. Несколько легенд ходит вокруг истории этого монастыря. Доподлинно известно, что был построен он в 1392 году и посвящен архангелам Гавриилу и Михаилу. По одной из легенд, монастырь построили армянские воины, участники Косовского боя, будучи вассалами турок. Узнав, что им придется сражаться с сербами на земле святого Саввы, а армяне, как народ христианский, покидают поле боя и приходят в эти края. Армяне по-сербски «Ермени». Отсюда и название монастыря Ерменчич. Вторая легенда связана с хайдуком Велько, одним из лидеров сербского освободительного движения против гнета Османской империи. Кстати, награжденный российским орденом за храбрость. Так вот, Велько прослышал, что турки, разграбившие сербские города, перевозили огромные богатства в Константинополь. Напав на турок по дороге, привез огромные сокровища и зарыл их здесь. Турки, рассматривая монастырь как штаб-квартиру хайдуков, сжигают места поклонения. В 1804 году князь Караджорджия, узнав про эту историю, восстанавливает монастырь. Но спустя время он приходит в упадок. Его реконструируют лишь в 1892 году. Согласно другой легенде о монастыре Ерменчич, он был пожертвованием правителя Сербии Стефана Лазаревича и построен греческими монахами-синаитами, бежавшими от турок и обосновавшимися в этих краях. Перед первым сербским восстанием в виде наступления турок они собрали все свои ценности и перевезли их через Савву и Дунай в нынешние монастыри на Фрушкогоре. Последняя реконструкция была в 1992 году, и вот сейчас снова ведутся работы. Двери монастыря открываются раз в год, 26 июля, в день памяти святого архангела Гавриила. Здесь же находится один из живительных источников, в непосредственной близости еще два, а всего их 8. Они считаются целительными, с древних времен их посещали в надежде на исцеление. Ртань. Очень поздно мы поняли, что вполне возможно дойти до вершинки. Нужно было набрать еще меньше 200 метров и пройти 2,5 километра. В конце видео я покажу маршрут на вершину Голем Камень. Вы можете выбрать его, либо любой другой. Порядка 14 маршрутов здесь, на горе Озрен.
На обратном пути небо прояснилось, стало солнечно, и я снова решила сфотографировать наше место возле монастыря Ерменчича. Спасибо за просмотр. До встречи в горах. Чао!